Победа команды Черкас. Очень хорошая команда, наигранная, уже не первый год занимается. Э -э Хороший они показали результат, слаженную игру. Все 12 человек играют активно. Ну это, наверное, много лет тренировок и опыт. Кроме чемпионата Украины, ребята много играют в Европейской юношеской баскетбольной лиге, привлекаются уже в сборную страны что в нашей команде у нас буквально перед финалом добавилось два игрока. Это Балабан Евгений и Примак Сергей. Остальные ребята у меня только занимаются практически три года. То есть сразу чувствуется как бы разница. Но мы сделали маленький шажочек вперед. С четвертого места мы поднялись в эту на третье. Думаю, потихонечку будем работать в этом направлении и двигаться вперед. А наскільки важко було грати в матчі за третє місце? Дже, по суті, географічний сусід команда, яку дуже добре знаєте? Так, навсегда ігри проходять в такій бескомпромиссной дійсно, боротьбі. Настояще дербі. Здесь многое зависит от настроя. Команда спортивної школи спортивной це Одесс, команда, то ж саме вона была и победителем в Юбла, і участвует также в ЕЮБЛ, Європейської ЮНЕСКО баскетбольної ліги. было тяжело играть на все игры, доставались как бы с трудом, но потихонечку как бы мы справились с этой задачей. Немножко много уступили Черкасам, но я говорю, это разница в классе и в опыте прежде всего. Что, финал прошел замечательно, я еще ни одного такого финала не видела со своими девчонками. Чего бы хотелось, скажем так, хотелось бы, чтобы девочки участвовали без зачета всех очей в финальной части. Я думаю, борьба бы была намного жестче и интереснее. Каждой команды был бы шанс быть первой. То есть, понимаете, что разыгрывались бы первые места именно в финальной части до вашей команды, в всем сезоне она поднялась из пятого места ведь сразу на второе. Успех, я уважаю. Я считаю, что успех. Хотелось бы первое, но чемпионами сразу не становится. Нужно постепенно идти к заветной цели. Мы заранее заняли первое место, поэтому не было напряжения, не висело на плечах. И поэтому спокойно, уверенно. Были, конечно, много ошибок, но тем не менее мы уверенно, спокойно дошли до победы. Пять лет мы жили в напряжении тем, чтобы добиться первого места. И вот мы наконец-то к этому пришли тренировками, работой, потом, кровью. Девочки еще будут учиться в школе, поэтому мы еще в следующий год будем участвовать в «Вьюбл». А, ну и ваше выражение, скажем, организации самого этого турнира? Организация выше всяких похвал. Такого финала мы даже не ожидали. Супер. Плох тот спортсмен, который не хочет быть первым. Мы к этому шли пять лет, в принципе, выйти в тройку хотя бы. Ну, я думаю, мы сделали шаг вперед. На следующий год мы хотим уже подняться еще выше. А вообще в лиге мы участвуем с первого его, ее дня. Ну и этот финал, конечно, был супер. Первый раз за все года, что мальчики и девочки вместе. И такой праздник, это классно. Хотелось бы, чтобы было это и на следующий год, и на будущее. Уровня у нас в этом году появилась девочка 2 метра роста. Она только пришла в сентябре на такой профессиональный более уровень, потому что две тренировки в день мы работаем с девочками. Так что я думаю, на следующем году нам уже очень поможет, потому что в командах такого роста нету. И, в принципе, мы проиграли 5,4 очка первому и второму месту. Так что, я думаю, мы на следующий год будем цепляться и стать хотя бы вторыми. Ну, а так, задачи будут на чемпионство. Мне все очень понравилось, но, на жаль, мы заняли последнее место, так как Нас краще не вийшло. Ну, я думаю, що на наступний рік в нас все вийде. Добренько, що найбільше запам'яталося? Можливо, якийсь поєдинок чи протистояння якесь? Ну, мабуть, наш матч, коли ми боролися, думали, що ми хоча б треті будемо, але ну, так як все вийшло не так, як ми хотіли. І, мабуть, це наш був наш турнір е, е, з Переяславом. Ми думали, що ми будемо третіми, так як це не вийшло, і ми. стала четвертым. Мы вчера выложились в, в игре за выход в финал. Выиграли только одно очко. Игра была тяжелой. Наверное, отдали много сил. Опять же, короткая скамейка у нас получается неравноценный немножко состав. Не то, что бы хотелось. Конечно, в Черкасах поровнее, больше, больше замен, больше есть возможности в этом плане поддерживать ритм игры. А у нас провалы, были просто провалы в игре. Ну, физически, видно, устали. В том году я обещал, что мы уже будем бороться за более высокие места. Мы были третьими, я обещал, мы сделали шаг вперед. Несмотря на то, что я говорю, не, не та комплектация, не полная это. Где-то ребята проявили характер. На протяжении сезона мы бились в каждой игре. Ну, и мало у нас у нас мало по, в течение чемпионата было поражений, поэтому я считаю, мы сделали то, что сделали, то, что должны были сделать. со второго места стартовали и второе место заняли. с перемогой у вас третью поспели, какие вищу тебя в статусе третьего чемпиона поспели Украины? Ну, ну радость, я так думал, может как-то притупиться с третьим разом, нет радость, счет не отображает силу команды противника. Очень сильная, очень мощная, очень мощная команда. Мы имели в ходе регулярного сезона с ними проблемы. Вот, вторую игру в сезоне в регулярном мы еле-еле достали в четвертой четверти, проигрывали всю игру. И сегодня просто ну, много удалось защитить. А, вы не голились, цена это на фарт? Ну, примет. Остался последний как бы, старт сезона. Сейчас несколько дней отдохнем и будем готовиться к февралю. А, как вы думаете, как можно там, как можно Защита, защита, ще раз защита. Як уже за рухунок чего удалося сдобути третье чемпионство поспочет кропотливой работы, за счет самоотдачи уже на протяжении пяти лет, за счет работы тренера, за счет помощи родителей, клуба, руководства клуба, отношению к детскому спорту вообще в этом городе. За счет в этом сезоне именно, за счет, ну как бы как и все прошлые сезоны. Мы наигрывали один стиль игры, и этот стиль игры помогает нам выигрывать уже третий год подряд. Ну, объективно, мы были самая сильная команда в, в этом чемпионате. И уже с, самого, с самых первых игр у нас часто было такое, что мы отрывались, и потом сливали игры, которые... И большинство игр, кстати, в чемпионате Украины мы выиграли с разницей не больше 15 очков. И практически каждая игра была выиграна просто вот за счет того, что мы оторвались в первой половине плюс 30, и во второй половине все, мы слили до нуля. И вот самое тяжелое, наверное, я думаю, для тренера было самое тяжелое, тяжелое настроить нас на то, что это очень тяжело настроить тренеру, когда команда очень сильная, настроить ее, найти мотивацию, для чего играть. И вот тренер смог это сделать. и за счет Спасибо.